привет, друзья, это Артемий Троицкий и, страшно сказать, 237-й выпуск программы «Музыка на свободе» на Радио Свобода, подкасты, все, что вашей душе угодно. Лучшая музыка из самых разных стран, как хороших, так и не очень. В сегодняшней тематической программе я представлю вам не очень известную, но весьма интересную группу из города Тусон, штат Аризона, Соединенные Штаты Америки. Она называется Trees Speak. Деревья говорят. Начнем со страны, которой в последнее время много претензий предъявляется, но не к стране, естественно, а к ее руководству. Я имею в виду Германию. Германия — страна в музыкальном отношении довольно важная. Были два периода, по крайней мере, в истории немецкой современной музыки, когда она была исключительно влиятельна. Это самый конец 60-х, начало 70-х годов. Это, естественно, Кен, Амундюль ди Цвайте, Tangerine Dream, Клаус Шульц, всякая космическая немецкая музыка и так далее. Ну и потом самый конец 70-х, начало 80-х. Это гениальные дилетанты, Einstürzen, de Neubauten и так далее. Neue Deutsche Welle и прочее. Но вот последние уже сколько будем считать, 30 лет, как-то Германия так немного в тени находится в мировой музыке. Хотя Берлин, конечно, очень веселый тусовый город, куда сейчас переехало огромное количество музыкантов из разных стран, в том числе из Британии, например. Вот. Но все-таки это не совсем немецкая музыка, скажем так. А немецкая музыка — это группа Bohren and der Club of Gore. Знаете, конечно, такую группу. И это, пожалуй, самая влиятельная из немецких групп за последние десятилетия, поскольку они ни много ни мало изобрели целый стиль, который получил название Dark Jazz. Темный джаз. Ну вот, вышел очередной альбом у Bohren and der Club of Gore, называется «Почую, люблю». 8-й у них альбом за сколько уже 30 лет существования группы. Да, с 92-го года они существуют. Альбом не сильно отличается от предыдущих, но это вовсе не означает, что он плох. На самом деле он вполне хорош. Слушаем пьесу «Tief gesunken», то есть «Глубокое погружение».
Кристоф Клойзер, Мортен Гасс и Робин Роденберг, а именно Борен Эндер Клавовгор и их 8-й альбом «Пачули Блю». Следующая группа вышла, кстати говоря, на немецком лейбле, хотя она из совсем уже такого пресловутого государства, а именно из Российской Федерации. Группа прекрасная, они из Москвы. Это 4 девушки: Алина Евсеева, флейта, вокал, Гела Гинтов, гитара, Анна Москвитина, бас-гитара и Надя Смадурова на барабанах. Lucid Vox с 2013 года существует. У них было несколько альбомов, которые они выпускали сами в России. Ну вот вышел наконец-то первый международный релиз. Называется просто «We Are», «Мы есть». И слушаем с него песню «Амок». Lucid Vox из России и их альбом на прекрасном лейбле Glitterbeat под названием «We Are». Теперь наш микросюжетик, и он посвящен тоже рекорд-лейблу, но на этот раз французскому. Душту Records из города Тулуза. Не знаю я ничего про этот самый лейбл, и сама пластинка попала мне случайно. Я ее просто купил. Я ее купил на секонд-хенд распродаже. Вот, ну, я смотрю, сборник всякой французской музыки, вот, ни одного знакомого названия. Стоимость там где-то то ли там 1, то ли 2 фунта.
Ну, в общем, короче, не пожалел я этих самых фунты и не пожалел о приобретении, поскольку лейбл оказался симпатичный. Сейчас послушаем двух представителей этого лейбла. Сначала человек по кличке Nipple Nipple, Сосок, и Rub Your Nipple — это название, собственно, песни. Nipple Nipple, Rub Your Nipple. Это французские артисты из Тулузы, клиенты лейбла Душту Records. Да, сборничек, кстати говоря, называется «Ратапендата». Не знаю, что это такое. Но, наверное, один из относительно таких известных артистов этого лейбла. Его зовут Жером Сажа. Имеется у него один альбом под названием «Нуиль», то есть «Лапша», в переводе с французского. И вот с этого альбома как раз трек под названием «Фиеста».
était grand ouvert et la porte fermée. Et toutes les étoiles de verre du bonheur et de la beauté resplendissaient dans la poussière de la chambre mal balayée. J'étais ivre mort, j'étais feu de joie. Et toi, ivre vivante, toute nue dans mes bras. Toute nue dans mes bras. Жером Саш «Фиеста». Вот мы познакомились с вами с очень маленьким, экзотическим, но, я надеюсь, получающим удовольствие от жизни и бизнеса тулузским лейблом «Душту». Кади Диарра из Буркина-Фасо. Наверное, самая известная певица из этой африканской страны. Уже 3-й альбом у нее вышел, называется «Буркин Хакили». И слушаем песню «Фо Биаре». Mi fo mi terra tinua, araba mi te pa manuse. Dami guanyulo, bini chetu, arabe guanyulo. Dami guanyulo, bini chetu, dami guanyulo. Me fransi beze, abani sume ya mi yabu. Amiri yo yo nana, aba wali dura dure fa. Sali mama de manu senia, sali kafini seni. Me fransi beze, abani sume ya mi yabu. Amiri yo yo nana, aba wali dura dure fa.
hakili sigi bɛɛ ko faransi wari n'an bɔra o karama bɛɛ ko faransi wari baarajugu b'an fɛ o bɛɛ ko faransi wari nɛnɛjugu b'an fɛ yan bɛɛ ko faransi wari ɲanijugu b'an fɛ o bɛɛ ko faransi wari hali dɔw bɛ ba tigɛ ka se bɛɛ ko faransi wari Кадидиара, альбом Буркин Хакили. Ну, как и у большинства африканских артистов из франкофонных стран, как Буркина-Фасо, записан альбом был во Франции и вышел тоже на французском лейбле. Ну, а теперь к нашим деревьям. Trees Speak. Это группа из прекраснейшего городка Тусона, штат Аризона. Я вообще там путешествовал по Аризоне. Там имеется два больших города. Собственно, Тусон, который очень милый, и Феникс, который совершенно чудовищный, адский какой-то город. Гигантский, совершенно плоский, весь состоящий из одинаковых домов. Ужас-ужас. Ну, а в Тусоне там и замечательный парк кактусов имеется, ну, и университет штата Аризона там же. Вот очень может быть, что в этом университете учились как раз братья Демиан и Даниэль Диазы, которые, собственно, и составляют вот этот дуэт Trees Speak, то есть «Деревья говорят». Есть у них и другой проект под названием Others, но у них, по-моему, нет никаких релизов. Существует эта группа с начала 10-х годов и выпустила уже 4 альбома. Первый из них как-то мимо меня проскочил, а вот с остальными мы познакомимся. Альбом «Омс» вышел в 2019 году, и с него мы послушаем пьесу под названием «Witch Wound» — «Ведьмина рана». «Ведьмина рана» с альбома «Омс». Но надо сказать, что этот альбом, он полностью уже определил стиль этой группы, который я бы охарактеризовал как современный, слегка американизированный крауд-рок. То есть первое, что приходит в голову, это такие группы, как «Ной», «Кластер», до некоторой степени «Кен», до некоторой степени, кстати, даже «Tangerine Dream». То есть такая вот электронно-космическая музыка с футуристическим, естественно, уклоном. Поехали дальше. Альбом «Shadow Forms»
теневые формы. Пожалуй, мой любимый у Trees Speak. Послушаем тут пьесу Crystal System, «Хрустальная система». И она показывает еще, кстати говоря, одно интересное влияние группы Trees Speak, а именно Майлз Дэвис. Неожиданно мы видим крауд-рок с солирующей трубой в духе Майлса Дэвиса. Trees Speak и их третий альбом Shadow Forms, пьеса Crystal System. Ну и последний на данный момент альбом Trees Speak, с которого мы послушаем сразу два трека. Альбом называется Posthuman. И так же, как предыдущие альбомы группы, он такой тематический. То есть, скажем, Ohms, он посвящен электронике, там на обложке всякие электронные схемы, какие-то транзисторы, резисторы и так далее. Альбом «Теневые формы», он вот как раз о теневых формах, что бы это ни значило. А альбом Posthuman — это такой вот антиутопический альбом о том, значит, что ожидает человечество. Ожидает человечество то, что его вытеснят роботы, вытеснят машины, которые, собственно говоря, бессмертные, и которые смогут, значит, свою цивилизацию продолжать тысячелетиями и миллионами лет, в то время как живые существа уже давным-давно вымрут. Ну, в общем, теория не новая. Послушаем музыкальные иллюстрации к ней в исполнении группы Trees Speak. Так, сначала пьеса Chamber of Frequencies, камера частот.
Three Speak, альбом Posthuman. И после «Камеры частот» послушаем последний трек, и он называется, кстати, по-немецки. Хоть ребята из штата Аризона, где немцев, я никогда не видал. Там, естественно, скорее какие-то люди мексиканского происхождения попадаются, помимо англосаксов. Кстати, я думаю, что Дамиан и Даниэл Диас, судя по фамилии, тоже, в общем-то, не без латинских корней. Но вот эти ребята, как-то немецкая культура все-таки на них произвела впечатление. Короче говоря, эта пьеса называется «Gläserner Mensch», что означает «человек стеклянный». Speak из Тусона, штат Аризона, и их 4-й альбом Posthuman «Стеклянный человек». Ну что ж, из будущего вернемся в настоящее, и тут я обнаружил очень симпатичную новую группу под названием Song Sang. Можно было бы по-разному литературно это название перевести, но, послушав пластинку, которая очень, надо сказать, печальна, я подумал, что лучше всего это перенести как «песенка спета». В группе 2 сестры, причем сестры-близнецы. Зовут их Джорджина и Уна МакГеух. И 3-й участник группы — это очень известный английский композитор и продюсер Дэвид Холмс, автор музыки ко многим фильмам, телесериям и так далее. В общем-то, известный чувак. Сестрички эти, вообще говоря, ирландки, родились и выросли в Ирландии, но сейчас переехали в Штаты, по-моему, в Калифорнию, где, собственно говоря, с Дэвидом Холмсом вместе и работают. Дебютный альбом Song Sang называется «This Ascension is Ours». Этот подъем принадлежит нам. И слушаем песню «Come to the Water».
Come to the Water. Приди к воде. Дуэт Song Sang Джорджина и Юна МакГоух. Bloodshot Bill бывал уже в нашей передаче. Он канадец из Монреаля. Но никакого тут вы не найдете авангарда, ничего такого. Напротив, Bloodshot Bill — 100% традиционалист. Ему 46 лет, и все эти годы он сначала слушал, а потом начал исполнять всякий такой гаражный рокобили. Альбомов у Bloodshot Bill огромное количество, они все практически одинаковые, что не заставляет, в общем-то, любить его меньше. Последний из Bloodshot Bill'овских альбомов называется Get Loose or Get Lost, то есть «Расслабься или иди нафиг», и с него слушаем песню My Heart Cries for You. Time to say goodbye. Time to rip it up and say bye-bye. Won't be so long. And when I'm gone, your heart cry for me and my heart cry for you. Gotta take a chance. Yeah, gotta try. Time to rip it up. Сердце мое плачет о тебе. Bloodshot Bill, 46 лет, город Монреаль. «Расслабься или вали отсюда» называется его последний альбом. Теперь еще одна группа, похожая на спетую песенку по стилю и настроению. Это тоже трио в составе Эмили Кросс, вокалистка, и вокалистка, надо сказать, очень впечатляющая, Дэн Душинский, это большая часть инструментов, аранжировки и электроника, и Джонатан Мейбург. Имя Джонатана Мейбурга вам уже кое-что может сказать, поскольку это фронтмен довольно известной американской группы Shearwater. Но в данном случае он отошел в тень, сознательно совершенно сказал, что хочет помочь друзьям, а не светиться сам. Что касается группы, то называется она «Лома». И второй альбом у них уже вышел, называется «Don't Shy Away», «Не уходи, не стесняйся», и с нее слушаем песню «Blue Rainbow». See you move, I look away.
«Голубая радуга» в исполнении американского трио Лома, альбом «Don't Shy Away». Следующая группа из южно-лондонского района Брикстон. Называется она Баррингтон, и лидер ее Барри Добин, гитарист, вокалист, с ним еще 3 человека. И играют они в таком головоломном стиле, который иногда называют мат-рок. Тут еще смесь с арт-роком, то есть, в общем-то, виртуозно они играют. При этом музыка интересная и изобретательная. Дебютный альбом Баррингтон называется «Bonanza Plan», и слушаем с него песню «Pet Gazelles», то есть «Ручные газели». Ручные газели, да. Так слышится, как там они весело скачут, эти газели. Это была лондонская группа «Квартет Баррингтон» и их дебютный альбом «Bonanza Plan». И завершит наш сегодняшний выпуск Стефано Салетти и банда «Икона». Стефано Салетти — очень известный итальянский фолк-роковый музыкант. С конца 80-х у него был ансамбль «Piccola Banda Icona», то есть маленькая банда «Икона». Вот. Но с начала нулевых слово «пиккола», то есть маленькая, как-то из названия исчезло. И с тех пор вышло несколько альбомов у банды «Икона» без пиккола. Последний из них называется «Mediterraneo Ostinato». Слушаем с него песню «Anima del Mundo», то есть «Душа мира». Очень красивая песня. Спасибо Стефано Салетти. Ну, а меня зовут Артемий Троицкий. Музыка на свободе, радио «Свобода». Слушайте на здоровье. И до следующей недели. Mare bianco ostina, combattir non si fermar, grande mare de persona che si andrà a defendir. Madre terra, terra e mare, sì andare e non tornare, il mago deve venir parola, per tutto lo scrivano. Anima del mondo.
Главный редактор телеканала «Арти» Маргарита Симонян жалуется президенту России. В России работает огромное количество американских и других СМИ, в том числе на русском языке. Я их могу похвалить, они работают прекрасно. Может быть, вас удивит, но по некоторым параметрам, например, по цитируемости в соцсетях, «Радио Свобода» уже сейчас на первом месте среди всех российских радиостанций. Цитируй «Свободу». В свое время, если мне не изменяет память, вы работали на радио «Свобода». Был такой грех. Вот вы там работали. А теперь вы возглавляете общенациональный канал российского телевидения. Разве это не признак либерализма? Свобода – это возможность выбора.